Здравствуйте, доктор. У меня вопрос касательно витаминов в период беременности. Все-таки нужно принимать витамины или не нужно? Ну, по большому счету, лозунг Всемирной организации здравоохранения гласит предпочесть разнообразное питание приему комплексных витаминов. Тем не менее, именно во время беременности дефицит какого-нибудь витамина или какого-нибудь микроэлемента может иметь совершенно непредсказуемые последствия. И поэтому именно на этапе беременности я бы не рисковал. Поэтому лично я считаю, что прием витаминов беременными женщинами, но контролируемый. Да, у нас же могут принимать по принципу, чем больше я съем витаминов, тем он здоровее будет. Любой витаминный комплекс – это не повод для самолечения. Это повод для того, чтобы поговорить с доктором, да, который, зная ваше состояние здоровья, посоветует вам конкретный препарат и тактику приема. Опять-таки, что вы должны понимать, что ребенок, по большому счету, развивающийся плод, найдет в вашем организме практически все, что ему надо. И поэтому вопрос на самом деле звучит так. А хватит ли лично вам того, что останется? И может быть, витамины, которые принимает беременная мама, нужны не столько ребенку, сколько вашему мужу, чтобы вы еще много лет были белые и пушистые. Спасибо, доктор. На здоровье.